Всем привет! Хочу рассказать историю, как на амстафа в наморднике напал амстаф без намордника. У меня была первая собака амстаф Кэрри, девочка. И у моих знакомых тоже был амстаф, девочка Данка. И когда наши собаки были молоденькие, они дружили, бегали, играли. А потом они подросли, и как-то в игре они подрались из-за палки. Подрались пипец как, там еле разняли, Данку даже зашивали. И потом, когда они виделись, все время драки были. И мы договорились, что будем ходить на наморднике, на поводке, и когда увидим друг друга, обходить, чтобы конфликтов не было. И как-то я иду со своей Кэрри в наморднике на поводке, потому что гуляем в одно и то же время. И тут из кустов выбегает Данка и вцепляется в мою Кэрри, а моя Кэрри в наморднике. И начинает мою Кэрри рвать. Я не успел снять даже намордник, не заметил эту Данку. И вот теперь я на бой никогда не буду одевать намордник, чтобы вот неожиданно кто-то не налетел.